Всем привет, дорогие друзья, с вами как всегда Вертсама, и сегодня я решил сделать небольшой топ-5 модов на столь любимую мною вторую медь. Несмотря на гроздь последующих Total War'ов, именно Medieval 2 Total War до сих пор остается наиболее доступной и простой игрой для реализации своих мододельческих планов. Замечу, что очередность модов в этом топе не имеет выраженного значения, так как вся пятерка удивительно хороша и индивидуальна. Все важнейшие ссылки для скачивания я оставлю в описании под видео, так что не забудьте туда заглянуть после просмотра. Начнем наш топ с мода итальянских разработчиков Bellum Crucis. Мод сконцентрирован на эпохе средних веков, как и оригинальная игра, и показывает нам Европу времен крестовых походов во всей ее красе. Последней заключительной версией мода является 7.0, в которой были переработаны существующие юниты и нации и добавлено две новые – Великое княжество Литовское и Волжская Болгария. Были также изменены механики прежних версий мода, убрана гражданская война как вызывающая баги. Особенностями мода являются его хардкорность, кто смотрел мои стримы, тот точно видел, и детальная проработка всех фракций, начиная от важнейших государств вроде Франции и Англии и заканчивая восточными границами Европы. Разнообразие государств для прохождения, а всего их 29, а также музыкальное сопровождение, юниты и постройки добавляют игре изрядную толику атмосферности. Самыми интересными фракциями, на мой взгляд, являются Англия и Франция, крестоносцы и Византия. На четвертое место нашего хит-парада модификаций для второй меди выходит мод Broken Crescent. Это полная конверсия оригинальной игры, заточенная на средневековый Ближний Восток. Фракций в моде всего 21, зато каждая детально проработана. Все с индивидуальным пулом войск, как и положено на Востоке, особенно разнообразна кавалерия. Карта компании тянется от центра Балканского полуострова до джунглей Индии, от северных причерноморских степей и до Верхнего Нила. В последней версии мода остается 2.4 с несколькими дополнительными сабмодами. Версия выдалась стабильной, так как особых вылетов я не замечал. В этой версии была переработана экономика и строительство. Самыми интересными фракциями для игры, на мой взгляд, являются крестоносцы, газневиды или гуриды и турки-османы вместе с византийцами. Третьим в нашем списке топ-модов на Medieval 2 значится мод Европа Barbarorum 2, проще говоря, Европа Варварская 2. В свое время, как минимум, все хотели поиграть в Рим на движке второго Medieval, и вот создатели мода дают нам такую возможность. Полная конверсия оригинала, новая карта мира, легионы, гоплиты. Все, что нужно для счастья. Даже менюшка напоминает старый добрый Рим. Временные рамки остались, как и у оригинальной Rome Total War. Несмотря на название мода, он концентрируется не только на варварских фракциях старой Европы, а затрагивает все доступные для игры страны. В моде представлены 28 играбельных фракций, из которых сложно выделить какие-то менее или более интересные для прохождения. Все очень увлекательно. Создатели постарались на славу и даже издали 160-страничный трактат, в котором есть советы как по установке мода, так и полезные фичи при прохождении за каждую из представленных стран. Оригинальная озвучка персонажей, музыка и иконки юнитов полностью погружают вас во времена наследников Александра, Цезаря и Клеопатры. А хотели бы вы перенестись сразу из античности в век бунтажный, век пороха и грандиозных баталий, век запорожских казаков и удалых польских гусар? Все это позволяет сделать великолепный мод Огнем и Мечом 2. Наверняка вы заигрывались еще в его первую часть на Rome Total War. О моде говорить можно очень долго, о полностью переработанной карте и юнитах, новых условиях для сражений, о переработанной тактике и не самом глупом ИИ. В моде представлены два типа кампании: глобальная с карты Европы, которая в недавнем патче стала основной, и региональная, покрывающая восточную и часть Северной Европы. Наиболее интересной представляется глобальная кампания, действие которой происходит на огромной карте, хотя региональная позволяет отразить гораздо более точное расположение важнейших городов той эпохи и борьбу за них. Музыка из одноименного фильма Ежи Гофмана сопровождает вас в увлекательном путешествии по 16 и 17 веку.
30 доступных для игры наций в глобальной кампании, полностью проработанные юниты, отличная музыка, запах пороха на поле боя, что еще надо для счастья? Запорожские и донские казаки, Русь, Польша и Литовское княжество представляют в этом моде особый интерес для прохождения. В моем топе я не могу не отметить мод, идущий вне категории и градаций. Один из самых популярных на вторую медь – Stainless Steel, или нержавеющая сталь. Много копий было сломано на полях сражений нержавейки, множество мечей было затуплено в крестовых походах рыцарей и войнах феодалов по всей Европе. А он все так же остается самым популярным модом на Medieval 2 Total War. Среди 28 представленных наций есть все, что душе угодно в плане геймплея. Множество вариативных настроек искусственного интеллекта, ассимиляция городов, многочисленные трейты и системы наград полководцев и много-много чего еще. Самое главное, что такое обилие надстроек не сбивает баланс игры, то есть здесь нет совсем уж уберных фракций, которые сносят все и вся. Вы можете выбрать из двух доступных кампаний, ранней и поздней. Вторая отправляет вас сразу в 13 век, где границы государств уже более-менее выстроены, и просто пилить повстанцев уже у вас не получится. А теперь, наконец, мы переходим к гвоздю нашей программы, первому месту хит-парада. Этот мод Third Age, Третья эпоха, основанный на легендарном творении Толкиена «Властелине колец». Сложно представить себе другой настолько проработанный мод. Здесь переделано абсолютно все. Карта, звуки, музыка, персонажи, трейты и архитектура. Есть возможность повторить путь Фродо и Братства Кольца, или просто захватить все Средиземье орками Саурона или, к примеру, эльфа Мелориена. В целом вам представлена абсолютная свобода действий в этом мире. На самом деле, авторы проделали огромную работу, которой парой строчек в данном топе описать очень сложно. Список изменений, внесенных авторами, поистине поражает. Советую всем в обязательном порядке пройти кампанию Братства Кольца. Эта модификация и завершает наш топ-5 модификаций Medieval 2 Total War. Все моды, представленные в нем, великолепны, однако Третья эпоха действительно выделяется среди них своей эпичностью и степенью проработки. Друзья, всем советую поиграть в этот мод, даже если вы не супер фанат Толкиена и Средиземья. Друзья, надеюсь, вам понравилось это видео. Вы не забудьте поставить лайк и заглянуть под видео. Там размещены разные полезные ссылки. Так что, друзья, всем до новых встреч. Пока-пока.